То, что я вас не уважаю. Объясняю почему. Во-первых, вы злите коллегам, уволили вы меня за то, что во время проверки вы не нашли договора ПРХ. Я вам хочу сказать, они находятся в сейфе, в закрытом, опечатанном кабинете. Мне вас действительно жаль. Потому что вы, придя на должность, я с вами пришла, я имею право давать оценку. Они не знают вас, а я вас знаю давно. Вы не делали ничего для города. И сегодня, из-за ваших амбиций, вы не смогли разделить личные от работы, вот эта бумага, она мне не нужна. Я сегодня возглавила общественную организацию, в которую вошло 86 человек. И они будут работать во города. Они будут учить вас работать и напоминать вам, для чего вы пришли. Я хочу две минуты занять ваше время и такую небольшую хронологию провести. 2015 год вы меня назначаете и даете все 12 месяцев мне премию за высокие достижения. В марте даете низкую оценку. Вам давать оценку вашим действиям, не мне. Далее, вы дарите лавочки, есть видеозапись, а потом полгода меня обвиняют в этих лавочках. Но 1 апреля есть закрытое дело официальное, где мне даже не дали документы, потому что я свидетель. И это все я покажу людям. Я покажу, кто вы есть на самом деле. И последний этап вы завели заступника, вашего заступника, который дал команду не штрафовать ЖЭКи, не штрафовать ОСББ. И я официально заявляю, что с 1 июня ни одного акта при благоустройства на территории города не составлено 23 дня город утопает в грязи это ваша цель это то к чему вы шли я вам этого не позволю я на сегодня депутат и вы сегодня со мной не прощаетесь вы сегодня со мной знакомитесь только совсем с другой еленой Матвеевной.